Протести у Грузії огорнули країну на тлі виборів. Сьогодні про це будемо говорити та розбирати ситуацію. Допоможе нам в цьому наш гість Гела Васадза, політичний аналітик, експерт Georgian Strategic Analysis Center та автор youtube каналу Новини Кавказу. Ми вітання. Дякую, що доєдналися. Знайшли час для нас. Вітаю слава Україні. Героям слава. Перш ніж ми розпочнемо обговорення, хочу нагадати нашим глядачам, аби підписувалися на YouTube канал Перший цифровий. Ну і звісно, ставили свої вподобайки та долучалися до обговорення в коментарях. Ну і звісно, шукайте на Ютубі також канал Новини Кавказу, і долучайтеся, шукайте там усю найактуальнішу інформацію. Мене Дякую. звати Яна Кроніна, тож розпочнемо. З'являлося дуже багато повідомлень стосовно того, що 4 жовтня у Грузії почалися масові протести на тлі виборів, які відбувалися, громадяни обирали мерів 64 міст і понад 2 тисяч представників до муніципальних рад. вісім опозиційних політ сил вибори, і власне ми могли спостерігати в новинах дуже багато відео, як відбувалися масові протести і. Також до резиденції очільника країни вірвалися протестувальники. Розкажіть, яка нині ситуація, чи продовжуються ці протести, і загалом, які все ж таки настрої в країні, ну протести, конечно, продолжаются. сегодня 313 день. протеста. протести не прекращали в грузині на один день. На самом деле зрозуміло, що количество людей не может быть очень большим все 313 дней. Понятно, что... Но ну, эти протесты вот как начались еще с осени, целый год идут. Ну, 13 дней, это ясно, да? Практически почти год идут протесты. Ну, ситуация, конечно же, вот то, что произошло 4 октября, несколько фрустрацию вело общество, потому что... Нет, мы, конечно же, знали, что у нас власти стремятся к авторитаризму и фактически формируют авторитарность. Мы слышали абсолютно непонятное обвинение в том, что э, европейцы, Украина, какие-то темные силы, Deep State и так далее, э, хотят совершить вместе с э, агентами внутри страны, хотят совершить государственный переворот. Но, понимаете, в чем дело? А, вот прошли местные выборы. Часть партий бойкотировали эти местные выборы, часть партий оппозиционных все-таки не приняли участие, но самые рейтинговые партии, скажу, что бойкотировали. Вот прошли эти местные выборы. Да, на этих местных выборах власть в очередной раз мобилизовала свой электорат. Ну и практически там чисто дело техники, они забрали все местные органы власти себе. Вопрос. Что было бы, если бы участвовала бы оппозиция? то же самое. Даже если бы оппозиция бы реально выиграла, бы все равно бы они бы нарисовали бы результат. Нужно ли было участвовать в выборах? Вот Тоже такая дилемма, вы знаете, этическая. С одной стороны, ну какой смысл участвовать в выборах, где у тебя нет шансов победить, а с другой стороны, политические партии на той политической партии их функция участвовать в выборах, участвовать в политической борьбе. Поэтому я сейчас не буду не осуждать тех, кто не участвовал, не осуждать тех, кто участвовал. Но дальше произошло вот что: была очень большая акция протеста, десятки тысяч людей вышли на улицы Двилиси. И как справедливо в, в прямом эфире уже по горячим следам, что называется, звал один из моих соведущих Валерий Челашвили, еще большой вопрос, большой вопрос, где было больше людей, тех, которые проголосовали, в Тбилиси, или тех, которые вышли на выбор? Ну а дальше произошло, конечно же, я бы назвал бы это просто провокацией, грубейшей провокацией то, что мы, то, что было так называемых штурма, на самом деле имитация штурма дворца президента Орбеле. И в данном случае я вот во всех своих интервью привожу э, текст Гиеноди, нашего достаточно известного политолога, очень правильно написал. Просто напросто лучше не скажешь. Вот тех пятерых лидеров, которые призывали к тому, чтобы взять дворец президента, их арестовали. Я знаю их всех, кого-то я знаю хорошо, кого-то не очень. Но я абсолютно уверен, что это очень приличные и люди, патриоты и так далее. Так вот, Гея написал следующее. Критиковать людей, которые в тюрьме, плохо. Но то, что мы увидели в 2004 октября, было в лучшем случае примером некомпетентности и наивности, а в худшем – безответственности. Первый пропагандистский нарратив о государственном перевороте, который якобы готовит оппозиция, получил свое обоснование. И вот это факт. И от этого... То есть сейчас, если мечта скажет, что... Подождите, штурм дворца был президентский? Ну, был. Да, был. Но даже если, допустим, тут начали говорить о том, что нас предали, вообще там не должно было быть сопротивления, нам должны были открыть двери президентского дворца. Допустим, открыли бы им двери президентского дворца. Допустим, они бы зашли бы в этот президентский дворец. И что? Ну, что от этого бы изменилось, что они бы захватили бы президентский дворец? Да ничего бы не изменилось. Революции так не делаются. Революция это раскол элит в обществе, в… раскол элит внутри власти. А все, что мы видим, скажем так, героическую борьбу, что мы видели на Майдане и так далее, да, это все есть. Но это картинка. Без раскола элит внутри власти невозможно совершить никакую революцию. Пусть никто ничего мне не говорит. Я человек, который участвовал в двух революциях, даже не в двух, а в двух с половиной, потому что в тоже участвовал. И который освещал Мэтта. Поэтому я хорошо знаю, как делаются эти революции. И то, что мы видим на картинке, и то, что происходит за кулисами. А когда, мы, когда создается только картинка, это примерно то же самое, что смотреть кино и видеть то, что сейчас персонажи из этого кино войдут к тебе в комнату. Не войдут. Они нарисованы. В том-то и все делать. Тим часом у Єврокомісії констатували, що грузинська влада веде російську пропаганду, і тут цікаво зрозуміти, як загалом реагує міжнародна спільнота на події 4 жовтня в Грузії, чи були заяви, зокрема, від Сполучених Штатів ОБСЄ, чи може бути створена якась платформа чи умови для деескалації ситуації в країні, Ой, ви знаєте, тут. Нужно просто хорошо понимать одну вещь. Самое главное то, что отношения с Европейским Союзом у этой власти испорчены. И испорчены навсегда. То есть наладить как-то отношения с Европейским Союзом, если не считать правительство практически не получится. Тут более интересный вопрос. А с кем у них хорошие отношения? Давайте зададимся этим вопросом. Это более интересно, согласитесь значит, может быть, у них хорошие отношения с Китаем раз? Да нет. С Китаем очень серьезное противоречие, очень серьезное обострение. Китайская компания практически не строит порта Наклея, несмотря на то, что она выиграла тендер. Китайцы практически заморозили все проекты, ну, за исключением строительства автобана, но там они чисто подрядчики. Более того, по китайскому лобби нанос, нанесен очень серьезный удар со стороны власти и на, продолжает наноситься. Они ухитрились использовать отношения даже с Турцией. Хотя так явно это не видно, но есть масса косвенных признаков. Ну и самое интересное, что у них с Россией хорошие отношения? Нет. Россия от них требует того, чего они никогда не смогут выполнить. Признание новых политических реалий то есть признание независимости Абхазии и Южной Осетии. Предлагали конфедерацию. А что такое конфедерация? Конфедерация – это если ты признаешь независимость Абхазии и Южной Осетии, а потом уже объединяешься в конфедерацию. Из этой конфедерации всегда можно выйти. Ну и на чем они делают главный стандарт? Простите, да сколько правда говорят. на что они надеются? Вы знаете, вы сейчас очень сильно удивитесь, они надеются на Трампа. Они надеются на администрацию Трампа, потому что у них логика какая. Ну смотрите, но мы же тоже консерваторы. Мы же тоже за традиционные ценности. Мы тоже типа, того, за вот то, о чем говорит Трамп. Извините, нет. Опять-таки, их обманули. Между ними и Магой огромная разница. Трамп живет на арене публичной политики. Ванишвили всегда находится в тени. Трамп мобилизует массы своих сторонников. И напротив, парализует активность общества. То есть два типа популизма – активный и пассивный. Трамп бунтует против системы. Он бунтует, а Иванишвили ей управляет. У Трампа враг глобалисты, а у Иванишвили враг оппозиция. Трамп верит, а Иванишвили стимулирует. Извините. Для Трампа сила – это риск, а для Иванишвили контроль. Я сейчас не идеализирую Трампа, просто, вы понимаете, да, разницу между Трампом и Иванишвили. И вот убедить Трампа и убедить, что грузинская мечта – это мага, не получится. Их обманули, их кто-то обманул. И кто остался у нас на трубе? Никого. Никого. Не, несмотря на то, вот нужно признать, давайте, давайте тоже скажем это честно. Экономическая ситуация в стране Финансовая система устойчивая. Опять-таки, ВВП растет. Торговля, причем далеко не за счет там, обхода санкций там, России и так далее. Нет, нет, растет объективно. Сейчас они стали привлекать инвестиции из арабских стран. Все это есть. Но понимаете, может ли страна жить изолированно? Ведь Иванишвили выступил и сказал, смотрите, говорит, мы единственная страна в мире, которая сохранила суверенитет. Все остальные страны, огромные страны, говорит, потеряли суверенитет и идут к катастрофе. А мы сохранили суверенитет, и мы сохраним себя. Но может быть для его избирателей там, может быть это кажется, ну типа того, да, это реальность. На самом-то деле, ну, о каком сохранении суверенитета идет речь? Речь идет о сохранении ли, личной власти. Вот и все. Тим часом на парламентських виборах у Чехії перемогла партія Ано експрем'єра Бабіша. Президент країни вже привітав його за результатами опрацьованих протоколів. 99% виборчих дільниць. Ну і власне там 34,7% голосів все ж таки віддали експрем'єру країни Андрею Бабішу. А ну, і, власне, це такий собі проросійський мільярдер та експрем'єр країни, і чи можна нині говорити про прихід чеського Орбана? тому що вже ми могли чути, як Бабіш висловлювався стосовно України, критикував допомогу Чехії для нашої держави. Ну і власне розуміємо, що його політика буде чітко проросійською. Ви знаєте, от я не що спісаліст по Чехії. Но я вам скажу, вот что из, из того, что я говорил, и то, что, из того из разговора с теми людьми, которые понимают эту страну и знают эту страну, Бабиш это совсем не Орбан и даже не фит. Бабиш все-таки это несколько иное явление. И потом у Бабиша будет гораздо меньше возможностей, потому что Чехия это парламентская президентская республика, есть еще Павел Поэтому я не думаю, что. Чехия станет такой же, как Словакия и Венгрия. Хотя, конечно же, энтузиазм Чехии, он достаточно серьезно может снизиться в помощи Украины. С другой стороны, Бабиш на протяжении всей предвыборной кампании пытался доказать всем, что он не пророссийский. Может быть, он сейчас будет это доказывать и дело. Посмотрим. Я бы не стал бы однозначно говорить, что сейчас все пропало, что снимают, клиент уезжает. Давайте Сделаем паузу, выдохнем. Знаете, мы пережили Трампа с его фокусами там в Белом доме, когда он Зеленского принимал. Уж бабишек как-нибудь переживем. Следуем за ситуацией. Тем временем ось такая очень интересная новина, И тут хочется разобраться более детально. Кадиров проти генерала Шаманова. Скандал навколо рішення Чечні, де русифікати назви Станиць. Що ж насправді відбувається, в чому заключається сенс історії та як нині відбуваються всі обставини? Я вам хочу допомнити одну фразу Кадирова, яка була сказана абсолютно іскрені, і чому-то вони особо не люблять згадувати в Росії. Він сказав, що я 17 лет був російським. Кадыров это, в общем-то, сегодня, несомненно, человек, который служит путинскому режиму, но все прекрасно понимают цену вот этой преданности Кадырова Путина. А теперь кто такой шаманов? Шаманов это палач чеченского народа. В прямом смысле этого слова. Трошенность шаманов, вот эти два генерала, два палача чеченского народа. Вы можете себе представить уровень личной ненависти кадырова к Шаману? Я думаю, что он огромный. И э, я вам скажу так, что как только в России начнется системный кризис, я больше чем уверен, что именно Кадыров, обладая военной силой, эту самую военную силу повернет против центра. Тут и гадалки ходить. Другое дело, что... А дальше в Чечне начнется патриоты действительно Эчхерии. Они предъявят Кадырову свои счета, но чеченцы между собой разберутся. Им сначала нужно будет скинуть... А Путин в свое время опирается на Кадырова, понимая, что Кадыров подвешен, ему кроме него идти некому. И таким образом Путин, Кадыров это ошейник для вот этих всех генералов. А Шаманов это бывший генерал. Так что, ну, вот там такая запутанная немножко ситуация. Да в России все уже запутано. Правда, распутывается этот узел пошло и кроваво. Чи можно эту ситуацию трактувати, как первый публичный раскол между чеченским лидером и войсково-патриотичным крылом российской элиты? Нет, конечно же. Ну, чтобы. Он далеко не первый и не последний. Они люто ненавидят друг друга много-много лет. Другое дело, что периодически эта ненависть выплескивается. И она выплеснется окончательно, когда начнется системный кризис. Эти ребята точно будут стрелять друг в друга. Почули вас. Я дуже дякую за те, що знайшли час та доєдналися. Гелавасадза політичний аналітик був сьогодні гостем нашого етеру. Я ж хочу нагадати, щоб усі глядачі підписувалися на Ютуб канал Першої цифровиною. Звісно, на Ютубі шукали новини Кавказу. Бережіть себе і побачимося до зустрічі. Дякую.